сейчас на французском языке будете слышать, что было, почему Путин совершил вторжение в Украине. Правда ли в Украине... En 2022, par désaccord personnel de Sa Majesté le roi des Belges et de Sa Majesté le roi des Belges après leur rencontre avec des réfugiés ukrainiens le 7 mars 2022. Nous avons été contraints de loger dans 2 hôtels abordables en Belgique à Bruxelles dans la région d'Évreux pendant 11 mois jusqu'à ce que nous soyons répartis entre des maisons et des appartements. Cette rencontre est devenue historique pour moi car j'ai été choisi parmi les hommes à la première table ronde en présence d'un traducteur en français. La rencontre avec Sa Majesté a duré environ 45 minutes et Sa Majesté le roi a réussi à m'informer de 22 activités criminelles contre Poutine lui-même puisque je suis en fait son locataire de l'ensemble du centre commercial Children's World sur une superficie totale de 6644 mètres carrés d'espace commercial à l'adresse 78 rue Kotsiubinsky, district central de l'Ukraine. Cet objet et jusqu'à 24 objets stratégiques étaient la propriété de Poutine lui-même et ils étaient enregistrés dans l'entreprise fictive de Vladimir Stepanovitch Prodivus, une autorité criminelle de l'Ukraine des années 90. Fin 2000, à la vue de l'ascenseur dans le quartier de Vichenko dans la ville de Vinitsa sur ordre de Poutine lui-même pour éliminer un concurrent. Vladimir et son frère Nikolai Prodivus ont exécuté l'ordre de Poutine et l'explosion a tué non seulement leur concurrent, Ruslan surnommé Popik, mais aussi toute la famille y compris leur enfant. C'était une mort bruyante, comme celle de Georgi Ruslanovitch Gongadze. Tous les objets de Poutine qui étaient enregistrés dans l'entreprise et la corporation fictive Prodivus ont été saisis. À l'exception de mon objet qui travaillait de manière transparente et aucune pression des autorités compétentes ne m'a été exercée. L'épouse de Prodivus, Svetlana, en tant qu'épouse du chef du crime Prodivus, a effrontément pris d'assaut l'un de mes bureaux et lorsque je lui ai demandé où se trouvait Prodivus, elle a déclaré que Prodivus et son frère Nikolai étaient avec leur frère Poutine à Moscou. Puis j'ai réalisé que j'étais le locataire de Poutine. Mais pour Poutine, ces objets de 2000 à 2022 sont devenus jusqu'à 50 objets stratégiques, pour lesquels Poutine a envahi l'Ukraine le 24 février 2022 sous le faux slogan de restituer ses biens et de libérer d'autres actions pour Medvedchuk, pour les services desquels Poutine est devenu propriétaire de 50 objets en Ukraine et ces objets sont devenus plus précieux pour Poutine que la vie de plus d'1 million de Russes. Auteur d'informations et d'analyses CENTR, @Lexarkarina. Auteur, Evgeny Yadaf. Auteur, kadafmr @gmail.com max7452229 @gmail.com davidebg628 @gmail.com evgenygdaf @gmail.com karinalersar 2002 @gmail.com tel, plus 491 52, 106, 45, 762. Tel, plus 49 152 139 037. Téléphone, plus 49 152 141 610. Вы это слышали? То, что вы слышали про продюс Владимир Степанович, это вы заходите в телефон, делайте клавиатура, делайте на русском языке и пишите не депутатская деятельность депутата Продюса, Продюс вес депутат рекетер и депутат регионал Продюс засветился на бандитскую стрельбу на Ровенщине, где там находился бурштинская или янтарная мафия Путина. Вы видите моего объекта, вы видите все то, что сделал, кто это действительно Продюс, брат Путина. Это мафиозный или не мафиозный? Это человек, который вот и вместе с Медведчуком сделали 50 объектов, который за это 50 объектов Путин под фальшивым названием якобы в Украине пришли нацисты, националисты и бендеровцы, он сделал широкомасштабное вторжение под названием спецоперация.
народ Россия, не будьте глупы, никакой спецоперации не было. Он туда уехал, чтобы это 50 объектов своих забрать и освободить своего куму, который благодаря этого куму, это 50 объектов вместе с своим два братом криминалом Николай и Володя Продюсы, он там сделал. И потом рядом с ними поставил человека смотрящий, чтобы я бы там тоже узнали. Это зять Григорий Суркиса, это братьев Суркис, который Григорий Суркис работал ОФА в Евросоюзе. Этот директор, этот господин оставил Станислава туда, смотрящий 26 лет. Это Станислава держал на криминальные авторитеты 90-х. Президент Федерации бокса. Это был позор, это был стыд, который наркозависимый и криминал останется президент Федерации бокса. Но он стал. Но кто это такие, которые вот брат Суркса убежали с многих других банд в Европу? Вот они как раз здесь тоже для Путина очень много делают. И неоднократно я об этом вам говорил, что у брата Суркиса есть очень важная тема, это лифты, который этот лифт, вот и про лифт как раз слышали, это же лифты одного взорвали, которые вот семья ушли за Путину. И эти лифты, как и ремонт, так и производство относятся к братьям Суркиса, называется ОТИС. О-Т-И-С. Это надо арестовать. Это хозяйство, которое деньги идет к Путину. Потому что взять его в Станислав Путин поставил возле Продюса Владимира Степановича. И это Продюс Владимир Степанович, который по заданиям вот отсюда, с этого вот задания, приехал в Киев и уничтожил моего сына, вот Дениса, который вы его видите. Это мой сын Денис,